Олег Иванович, The Economist пишет. Российская армия готовится к наступлению на город Запорожье, расположенный в 30 километрах от линии фронта. Точные сроки операции, начала операции неизвестны. Представитель разведки заявил, что в ней могут быть задействованы до 130 тысяч российских военнослужащих. За последние два месяца войска России увеличили бомбардировки Запорожья ракетами и управляемыми бомбами, разрушая в городе разрушив в городе полторы тысячи домов. Также оживление фронта, где усилились обстрелы. Насколько вероятно, не хочется пугать сейчас Запорожье, и максимально слова поддержки этому замечательному городу, который страдает наравне с Харьковом, с Сумами, от авиабомб. Еще раз слова поддержки в Запорожье, но давайте оценим риски. Действительно ли планируется и возможно такая операция? Каков там возможен сценарий? Ну, что я могу сказать, основываясь на так называемых разведпризнаках, потому что оно же не просто так бывает, разведпризнаки. Действительно, противник сосредоточил на запорожском направлении крупную группировку, ну, по разным данным от 50 до 70 тысяч, это первое. Эта группировка в боях особо не участвует, а только участвует в так называемой разведке. Третье. Значит, эта группировка, данной группировкой командует э, генерал Теплинский, это командующий ВДВ. Он пользуется авторитетом вооруженных сил противника, и действительно он толковый генерал. Почему я так всегда говорю? Потому что противника надо уважать, потому что если ты его не оцениваешь, это первый путь поражения. Сказал не я, а сказал. Э, о, военные мыслители, которые всегда, как и, всегда говорят, что недооценка всегда приводит к плохим последствиям. Третье. Что они сейчас делают? Они сейчас на, начали выдвигаться как в запорожском направлении. Я сейчас города там не помню, но в принципе по картам можно смотреть. Они выдвигаются вот такими жабьими прыжками, прыгают. То есть и перед этим проводят разведку боем, потом прыгают. Вот если брать Великая Новоселка, вот там Великая Новоселка. Сейчас идут бои, окружают ее с трех сторон. Но это Донецкая область. Это Донецкая область. Uh -huh. А там чуть-чуть дальше гуляет поле, вот там они выдвигаются, и, в принципе, они создают так называемый себе плацдарм. Для чего? Для того, чтобы не было удара со стороны западного направления от той группировки, которая идет по линии им, по Донецкой области на Константинополь. Вот они вот вверх идут на Константинополь для того, чтобы закрыть так называемый большой Кураховский карман. Есть вот маленький карман Курах, а вот есть большой. Вот Константинополь, вот они пытаются идти для того, чтобы Бог не получить, поэтому они сейчас прикрывают. Именно по Запорожью будет ли на наступление на, вот как вы говорили, на город и тому подобное, я сейчас... Я сейчас к этому отношусь, то есть я отношусь к этому скептично. Почему? Потому что сейчас задача минимум, насколько я понимаю, или может быть максимум на проведении специальной военной операции на 2024 год, как они называют, как противник называет, это выйти на административные границы Донецкой и Луганской области. Если, если на это не выйдут, распылять силы и средства они не будут. Почему они ударили по Запорожской области? Для того, чтобы мы распыляли. Мы, мы расходились. У нас наши наша, наша ресурсы расходились. И еще маленькое дополнение. Вот та группировка, которую сказал 50-70 человек, это у них оперативный стратегический резерв. То есть это те части, которые предназначены для для, ну, для проведения каких-то операций, связанных с оперативным именно направлениями. Поэтому интенсификация боевых действий на Донецком, на Донецком фронте будет продолжаться и увеличиваться. Раз. Также же само на Луганском направлении это связано с Купинская, Южно-Купинская, Лиманская, там Северская, там тоже будет. А по Запорожскому будут проводиться разведка боем для того, чтобы мы не снимали свои резервы, то есть мы снимали свои ресурсы, перебрасывали на угрожаемые участки. Таким способом они расширяют, они расширяют наши боевые порядки. Поэтому для того, чтобы легче было атаковать именно на Донецком. Кроме того, что по Украине сегодня летели десятки дронов, большая часть из них летела прямо на Киев, и большая часть из них была сбита или посажена. А вот в городе Калуга области Российской Федерации дроны атаковали завод «Тайфун», который является частью российского ВПК. В результате операции «Гурмо» в ночь на 25 ноября беспилотники поразили также объект топливно-энергетического комплекса в Калужской области Российской Федерации. Олег Иванович, вот если вынести за скобки ситуацию на земле, об этом мы поговорим позже, в частности, про Донецкую область надо поговорить, да и про что в Курской происходит. Вот эти обмены дронами. Вот как бы вы оценили сейчас у кого преимущество и что становится главной целью как их, так и нашей? Ну, тут есть две или три составляющие. Первая политическая составляющая. Ну как противник, так и мы показываем, что у нас есть длинная рука. Но ну, длинный дрон это же длинная рука. Да, как и ракеты, крылатые ракеты, длинная рука, которая может достать не только на тактическом, тактическом тылу, но и в оперативном тылу. Даже уже в принципе в стратегическом, если уже долетает до ура. Это первое. Второе. Если брать психологическую составляющую, то же самое показывает населению противника, как и противник нам показывает, так и мы ему показываем. В том, что в принципе спать спокойно не будете, пока не закончится война. Но это психологическая составляющая. Хочу дать маленькую справку. Война состоит из трех, трех составляющих, чтобы было понятно. Первая – это, собственно, война но на линии боевого соприкосновения. Сражения, баталии, позиционный фронт, тупик, наступление, отход ну и тому подобное. Вторая составляющая – это ментальная составляющая, а третья – моральная. То есть самое главное, как говорил Сунь в своем трактате «Искусство войны», что полководец или стратеги должны войны выигрывать вообще без сражений. Вот это морально-ментально, это когда ключ выносят тебе на подушечке или в клевом сонце. Это вот в этом плане, вот это все ведется. Это такого рода атаки приведут к изменению или окончанию войны, российско-украинской войны, или к изменению на линии боевого соприкосновения, не приведут. Я это к чему говорю? Это я говорю я к тому, что войны выигрывают виды войск. Ну, виды войск это сухопутные войска. Повитерные силы, да? Ну, ВВС или повитерные, у нас ВВС. И, а если на морском театре, это военно-морской флот или военно-морские силы. А рода войск их обеспечивает, оказывает им соответствующую помощь. А вот это вот обмен дронами, обмен ударами, это именно виды, то есть это рода войск. А рода войск это проведение так называемых или воздушных операций, или спецопераций. Вы же сказали, когда подводку делали, что не подводку, а подводку делали, когда что ГУР, ГУР, да, военная разведка. То есть вот это как раз спецоперация, направленная на удары по стратегическим объектам противника для того, чтобы снизить его военно-промышленный комплекс, для того, чтобы он меньше передавал или меньше производил товары двойного на назначения, потому что само по себе дизель и бензин, это же Основной танкиш, боевые бронированные машины и все, что без ездить не будет. Поэтому в этом плане именно это проводится спецоперация. Ну, как она будет проводиться, как она проводится, ущерб нанесен, то вот смотрите по нам, сколько по нам уже противник выпустил ракеты всяких вот этих, да, летающих. Оно привело к изменению стратегического положения, даже оперативно. Да не привело, не привело. А то же самое и мы. Оно, я говорю, и мы преследуем те цели, о которых я сказал выше. Поэтому как это долго будет продолжаться? Ну, я так думаю, по крайней мере, 25-й год до первого, первого квартала будет, до 20 января будет ин, эскалационная составляющая будет все больше и больше, а после 20 возможно, пойдет на снижение. Я ему говорю, будет сейчас этот конфликт высокой интенсивности, может он потом перейти в среднюю интенсивность, потом в низкую интенсивность. Потому что войну развязать-то легко, ты ее попробуй потом остановить. Вот я же говорю, что если оно будет, будет высокое, потом будет высокая, потом средняя, потом... Поэтому 25-й год еще нас ожидает, даже если пойдет все по благоприятному пути, вот вообще как раз, благоприятно, да, так, все равно 21 квартал, первое полугодие еще будет летать, вот такое все. Все вот эти ужасы, которые есть. А как вы видите, вот как это на практике может происходить? Вот первый квартал, потом дальше. Вот эскалация, деэскалация. Как это как сценарий вы видите? Ну, по крайней мере, до 20 января. А действия, это инаугурация Трампа, давайте напомним да, зрителям, забыл, да, да. да, это дата инаугурации следующего президента США. Почему 20 января, я говорю, инаугурация избранного президента? Дело в том, что президент Трамп, основной месседж у него был, я закончу войну, правильно, что это основной месседж. Значит, он ее будет, посмотрим, какой будет заканчивать. Поэтому вот я к этому говорю, когда... А до 20-го, в принципе, президент Байден это его война, это, он, он, это его война. Поэтому, само по себе, война не останавливается. Оно и будет. Поэтому я и предполагаю, что до 20-го будет интенсификация. И каждая сторона будет пытаться нанести как, больше, как можно больше друг другу ущерба. Но опять же, связанная. Дай-то Бог, чтобы это ущерб, знаете, извините, я цинично буду говорить, но я же кадр военный, поэтому я цинично. Дай-то Бог, это ущерб был только военно-промышленному комплексу или товарам двойного назначения. Но не, не было бы ущерба жилищно-коммунальному и энергетической системе. Я вот про это говорю. Да? Из, из двух зол выбирает как-то более меньше, тем более зима. Поэтому, а потом пойдет, опять же, в зависимости от того, начнет уже свои инициативы выдвигать как президент, уже заступивший на должность, и его команда. Сейчас самое интересное, если кому он этим интересуется, посмотрите, кто будет уполномоченный, то есть представитель уполномоченный, именно по Украине и по, вот, как был Курт Волкер, так вот сейчас кто-то будет такой. Одну фамилию называет, а потом может другая фамилия будет. Тут, ну, знаете, это ну такой. Вот самое основное. Потом посмотрите его биографию, что и как, и тогда уже, в принципе, станет ясно. Я к чему говорю? На этой должности должен быть, э, обязан быть человек, который, во-первых, он э, жесткий должен быть, но в том числе и гибкий. Вот знаете, вот такого, и жесткий, и гибкий. Почему? Потому что войну все равно должны быть соответствующие компромиссы и соответствующие принятия. То поэтому если вот, и, и, держать свое слово, если вот, я примерно вот, три характеристики. Ну, естественно, понимать, что такое война. Именно не, не по книгам читать, а войну и мир. Даже хотя бы если войну и мир Толстого прочитал бы, то понимал, что это такое. Но, Сейчас такие книги не читаю.